Чем может древний Иордан встречать паломников зимой? Лениво мутная вода играет палою листвой. Не холодна и не тепла, с неспешностью уходит в вечность. Грехи, сожженные дотла, уносят струи в бесконечность. И где-то там, за гранью грань, пересекает измерение святая речка Иордан вне времени и разумения, чтобы в одном из них войти и в наши северные веси, освободившись по пути от пепла и порочной взвеси, опять чиста его вода, готова заново принять их, и отражается звезда на черной от мороза глади. И даже тот, кто в меру сил на Иордане-то и не был, поет того, кто прорубил на Иордане прорубь в небо.